Италия всех. В субботу прошлую нам привел, приключилось быть на двух разных событиях. Вначале мы были на свадьбе. Наши друзья женили своих детей. А вечером были на предпохоронном в Каменке. Ведь таки в село Каменка, Лыбовский район. А -а -а -а. Умер э, моего друга детства, отец, в возрасте 72 лет. И перед смертью он, как свидетельствует близкие, покаялся, хотя всю жизнь он противился Богу. И э, я очень много там раз был В детстве своем Мы там постоянно и зимой и летом То на лыжах каталась. Ну и знаете, такая атмосфера Похоронного собрания Это уже было воскресенье Похоронное собрание Там мы вечером были на предпохоронном с детьми Потом на следующий день я поехал туда Ну и наши все тоже братья и сестры Кто знает И там собралось немало людей И собралось людей В основном всех Верующие баптисты, пятидесятники. Там очень большая церковь пятидесятническая в Каменце. И тоже многие оттуда были. И наши было тоже из Кучерово были. И, ну, многие так э, были расположены прийти. И было из неверующих тоже. Но в большинстве было верующих. Ну и знаете все. Такая в основном атмосфера такая похоронная, знаете, ну что все. Да, я вышел и начал вспоминать все события такие с детства моего, когда там тетя Фаня, это жена покойного, то она всегда нас принимала там. Там детские лагеря проходили у нас. И много что они послужили своим имуществом, домом, силами для дела Божия. Вот. И хотя это дядя Митя, он был неверующий, но Ніколи не запрещав, щоб послужити Богу своїм домом. Все. Да. А кроме того, тих лагерей, я часто туди приїжджав, ми там то корови пасли на толоці, то на лижах зимою каталися, то бувало лош... лошаді гнали там сірет і такі паляни, в тих палянах там лошаді, і ми вдячні їм лише зуби раз і вечером кругом лісу два круга таких, що лошаді <кій> що пасли, що не пасли. Ну, богатый, им рассказывать? И да, трошки такие люди оживились, да, помню. <coughs> на Запорожце, там у него был Запорожец, сороковка с такими крилами, если помните. Yeah. <coughs> то тридцатка была слабейшая, а сороковка, ты считала, что это це... <coughs> ехала машина. <Yeah. coughs> и мы через сирет, то и Лишь раз уровень поднялся, потому что все дно дыряно вот, то а так трошки люди yeah. чуть, -чуть вот, оживились, <coughs>, <coughs> <нормально>. <coughs> И кажу им, что От прийнято вважати так, що чоловік, якщо умер, і все, він на небі з Ісусом, якщо б примирився з Христом. Але кажу, ви знаєте, що не так все просто. Не так, так все просто, як ми хочемо казати, Ся Роба Марія вже з Господом на небі. Кажу, що не так все просто. Бо поки суда Господня не було, коли Господь поставив відділити овець від Козлов, і одні по а і по поліво, і скаже всім праведне. Отца Моего войдите. Но этого еще не произошло. Потому что и Христос сказал разбойнику на кресте, что ныне будешь со мной в раю. А потом он говорит, Мария, я еще и не был там. То есть, не прикасайся, но я не восходил к концу моему. То есть, не так все просто не так все быстро. И придет то время, и написано, а праведники скажут, Господи, а где же мы принимали, где же мы вот ходили, проведывали? И я говорю, не интересно ли вам знать, кто такие праведники? И праведники написано, что Библия сама дает определение. Любому слову Библия сама дает определение. Я читаю из Луки, первая глава, там про Елизавету и Захари написано, что они были праведны, потому что в точности соблюдали все заповеди и постановления Господа. Все заповеди. И потом написано так, что праведники наследуют землю, праведники будут, праведники воскр... во Христе воскреснут. Я говорю, не сказано, что верующие воскреснут, говорю, мы тут все верующие, все, все верят. Вон там людей чуть собралось. Я <говорит> говорю, будут беззаконные тоже, которые даже пророчествовали. Но там много людей таких, что. <говорит> Говорит, написано, что они будут скажут, что я никогда вас не знал. Смотрите, бесов изгоняли, чудеса творили, пророчествовали. Говорю, кто из вас тут может бесов изгонять? Мало, Есть, но мало. Но даже и такие могут оказаться за, за бортом. А кто унаследует благословенные водители? Да. Праведные. Да. Дальше интересный такой, такой стих есть. Написано так. И пошлет Сын Человеческий своих, это Матфея 13 глава ангелов своих соберут, и соберут из царства его все соблазны и делающие беззаконие. Ну, а кто из нас тут считает, что он соблазн? Что есть такие, что считают, что они соблазны? Откуда вообще в царстве Божьем те, которые делают беззаконие? Ну, вроде бы Божье царство. Мы же все считаем себя христианством, народ святой, призванный возвещать чудные сосед, взятый в удел, священство. Царство Божье. Мы представители Божьего Царства здесь на земле. А написано, что из этого Царства Божьего и пошлет Сын Человеческий Ангелов Своих и соберут из Царства Его все соблазны и делающих беззаконие. А кто эти соблазны? Притча написана, что глупые смеются над грехом. Притча 14 глава. Написано так. Глупые смеются над грехом, а посреди праведных благоволение. Благоволение, благая воля, воля отца. Среди праведных благая воля отца. А глупые смеются над грехом. Иногда говоришь людям, смотрите. Может быть, это похоже на беззаконие, потому что так Бог сказал. И так. Кто смеется, кто улыбнется. А Господь зло говорит, что вот эти соблазны. Ну, я себе подумал, соблазны, наверное, похоже это на то, что люди, вот как этот пророк, очень интересная история. Вот это брат Юра сегодня сказал, и мне эта мысль сразу она вот сложилась в одну в один контекст. Пророк идет. Это третье царство. Давайте прочитаем. Я хочу прочитать. И самому обновить, потому что это новая мысль. И я и не думал над этим чуть-чуть раньше, но сейчас она как раз кстати. 13 глава, 3 царство. И вот человек Божий пришел из Иудеи по слову Господню в эфир, в то время как Иеровам стоял у жертвенника, чтобы совершить курение. И произнес к жертвеннику слово Господне и сказал: жертвенник, жертвенник, так говорит Господь: вот родит сын сын дому Давидову, имя его Оси, и при, принесет на тебе в жертву священников высот, совершающих на тебе курение, и человеческие кости сожжет на тебе. И дал в тот день знамение, сказал: вот знамение того, что это изрек Господь. Вот жертвенник распадется, и пепел, который на нем, рассыплется. Когда царь услышал слово человека Божия, принесенное к жертвеннику в Вифиле, то простер вам руку свою от жертвенника, говоря, возьмите его. И деревенела рука его, которую он простер на него, и не мог он поворотить ее к себе. И жертвенник распался, и пепел жертвенника рассыпался по знамению, которое дал человек Божий, словом Господним. И сказал царь человеку Божий, умилостиви лицо Господа Бога твоего, и помолись обо мне, чтобы рука моя могла поворотиться ко мне. И умилостивил человек Божий лицо Господа, и рука царя поворотилась к нему, и стала, как прежде. И сказал человек, царь человеку Божий, зайди со мною в дом и подкрепи себя пищей. И я дам тебе подарок. Но человек Божий сказал царю, хотя бы ты давал мне пол дома твоего, я не пойду с тобою и не буду есть хлеба и не буду пить вина, не буду пить воды в этом месте. Ибо так заповедано мне словом Господним, не ешь там хлеба и не пей воды и не возвращайся той дорогой, которую ты шел. И пошел он другой дорогой и не пошел обратно той дорогой, которую пришел в Вифиль. В Вифиле жил один пророк, старец. Сын его пришел и рассказал ему все, что сделал сегодня человек Божий в Вифиле. И слова, какие он говорил царю, пересказали сыновья отцу своему. И спросил их отец их, какой дорогой он пошел. И показали ему сыновья его, какой дорогой пошел человек Божий, приходивший в Сиудеи. И сказал он сыновья своим, оседлайте мне осла. И оседлали ему осла, и он сел на него и поехал за человеком Божьим, и нашел его сидящим под дубом, и сказал ему, Ты ли человек Божий, пришедший из-за иудеи? И сказал тот Я. И сказал ему, зайди ко мне в дом и поешь хлеба. Тот сказал ему, Я не могу возвратиться с тобою и пойти к тебе. Не буду из хлеба, не буду пить вина, не буду пить воды, снова это. В этом месте. Ибо Словом Господним сказано мне: Не ешь хлеба и не пей там воды, и не возвращайся той дорогой, которой ты шел. И сказал он ему: И я пророк такой же, как и ты. И я пророк такой же, как и ты. И ангел говорил мне Словом Господним и сказал: Вороти его к себе в дом, пусть поест Он хлеба и напьется воды. Он солгал ему. И тот воротился к ним, с ним и поел хлеба. И во доме и напился воды, и когда они еще сидели, за столом Слово Господне было к пророку, воротившему, воротившему Ему, и произнес он Человеку Божию, пришедшему из людей, и сказал: Так говорит Господь: за то, что Ты не не повиновался устам Господа и не соблюл повеление, которое заповедал Тебе Господь Бог твой, не... но воротился, ел хлеб и пил воду в том месте. О котором Он сказал тебе: не ешь хлеба и не пей воды, тело твое не войдет в гробницу отцов твоих. После того, как тот поел хлеба и напился, он оседал осла для пророка, которого он воротил, и отправился тот, и встретил его лев на дороге, и умертвил, и лежало тело его, брошенное на дороге. А сел же стоял после него, лев стоял подле тела. И вот, проходящие мимо люди видели тело, брошенное на дороге. И льва стоящего подлетела. И пошли, рассказали в городе, в котором жил пророк старец. Пророк, воротивший его с дороги, услышав это, сказал. Это тот человек, который не повиновался устам Господа. Господь предал его льву, который изломал его и умертвил его по слову Господа, которое он изрек ему. И дальше мы видим, он пойдет, возьмет тело. И я спросил, что есть беззаконие? Не нарушение ли это Божьей заповедей? Иногда мы можем с миром не дружить. Но если проповедник нам с кафедры скажет, что это ничего страшного, мы, это отменено, это не имеет значения, это не, не так важно и так далее и тому подобное, мы видим итог, что как раз таки он не ожидал от своего брата, коллеги, друга, которому Бог сказал, он не ожидал, что это ему Бог не говорил. Он не ожидал этой, этого, этой грубо говоря, подставы, обмана. Вроде бы, казалось бы, мы все верующие, но какие соблазны среди нас, среди Божьего Царства? Если ангел с неба, написано даже, будет говорить что-то иное, там в той истории написано, если мертвые, про богача и Лазаря сказано так, но ну, если мертвые воскреснут, а он говорит, нет, даже если мертвые воскреснет, ты не поверишь. Я себе подумал, насколько великий авторитет Божьего Слова, что воскресение мертвого или явление ангела с неба, оно рядом не стояло с вот этим словом Господа. Потому человек, который не доверяет Божию Слову, доверяет ангелу, там, воскресению мертвых или там брату с кафедры, не проверяя, написано, не проверяя. эти люди, которые... Были верийские, да, они были более благо, они да. проверяли. Так ли это? Да. Но Мы современным переживали. христианам им легче пережеванное. Вот им переживали так и проглотить. Апостол Павел пишет Ну уже пора не пережеванное, уже это молочко, все, уже не то время, вам уже пора расти и самим жевать это. Да, иногда, может быть, придется поперкнуться, но. Знаете, после этого этих слов там много еще, ну, было немножко, что чуть сказать, так подвести. Но очень кратко и такими тезисами. В конце мой друг, брат во Христе нашего собрания тоже говорит, слушай. Вот там, где написано, что именем твоим и вы изгоняли, это то о харизматах. Ты что, не знаешь? Конечно, ты маешь знать. Там, где бесов изгоняли, чудеса творили, это, это харизма там подходит. Вот они как раз пророчествуют, там бесов изгоняют типа якобы ложно. И вот так, можно сказать, баптисты Подтусовали Уже этот стих, как бы вот... А это лишь не про нас. Дальше я говорил про Ноя. Нои. Дядя Миша, мне понравилось пару, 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 пару суббот назад, да, пару недель назад, сказал такую мысль, что Бог избрал Ноя, потому что написано, что он был праведный. Для такой великой миссии, которую Бог запланировал, и Он не нашел лучше никого, как праведного Ноя. Почему? Потому что Бог был уверен, что если все заповеди, которые Ной исполнял, досели, Он и это сделал. Но если бы Ной не был праведный, если бы, я уверен, что было, были заповеди. Библия нам не говорит, что были заповеди, но я уверен, что были заповеди. Потому что если они знали, потому что Бог не мог просто так потопить мир. Мы разве не такие умные люди? И то детей своих не наказываем просто так. Мы же наказываем за непослушание. А творец может наказать, потопив мир водою, просто ни за что? Потому что мне просто так захотелось. Значит, были заповеди. И, и, и мы это знаем, потому что Ной и знал уже, что есть чистая, нечистая пища. Значит, были еще и другие повеления Господне. Были какие-то моральные законы, по которым существовало то общество, та цивилизация но и среди них всех он выбирает праведного и я говорю братья и сестры ну не кажется ли вам что если бы он бы не был праведным у него вот как Дядя миша сказал что благодать в том что Бог дал ему эту миссию и построить ковчег и он ему сказал войди войди введи всех своих и войди вот это и есть благодать но если человек даже не старается даже не зная всю правду истину даже не прилагая усилия может ли он воспользоваться благодатью Божией, если он и не напрягался Понятно, что наша праведность, она как запачканная одежда, знаете. Мы не можем уповать только на нашу праведность. Мы уповаем на милость Господня. Но милость Господня, она оказывается тоже не лукавым и не ленивым. Оказывается праведным, оказывается тем людям, которые стараются. Ну как написано, ленивый, лукавый раб. Ты думал, сейчас и тебе перепадет. Нет. Это забрать, дать тем, а тебя в огонь. Вот такая Божья воля для его народа. Будешь стараться. Слава Богу, что Бог открывает такие простые истины, что мы начинаем понимать, что праведный верою жив будет, верою Иисуса будет жив праведный. Не просто верующий, не просто там, славящий, не просто. Прославлено будет имя Господне. Аминь. Слава Ему.